состав учебного центра для принятия присяги построен заместитель начальника полковник милиции Ивлев. Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте, товарищ! Здравствуйте, товарищ Воздух. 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 Уважаемые товарищи! Приглашенные гости! Сегодня в жизни учебного центра торжественных людей, принятия, присяги выпускниками. Этому ритуалу всегда уделяется особое внимание. Именно с этого дня начинается настоящая милицейская служба. Уважаемые слушатели, на практике теперь вам предстоит доказать свои профессиональные знания, свою состоятельность. Вам придется служить во благо нашего Отечества. И, и хотелось бы, чтобы наше сегодняшнее мероприятие осталось в вашей памяти на всю оставшуюся жизнь. С этим же мероприятием пусть останутся добрые воспоминания и о нашем учебном центре. Сегодня к нам на мероприятие прибыли. Полковник милиции в отставке Садовский Василий Иванович, член Совета ветеранов Главного управления Мутенгелма Самарской области, Благочинный Самарского после Атомского монастыря. oh <laughs> Роме! Видно! Принятие присяги приступи! приведет заместитель начальника полковник милиции Ивлев. поздравляю вас с принятием присяги Присяги для сотрудников Ордена внутренних дел – это особый день. Это только начало большого и трудного служебного пути. И от того, как вы будете верны словам присяги, которые вы сегодня приняли, будет зависеть ваша личная судьба в вашего коллектива и авторитет милиции, сама милиция в целом. Мы специально приурочили данное мероприятие к праздничному дню, день защиты отечества который вся страна будет отмечать 23 февраля. И хотелось бы, чтобы сегодня вы глубоко осознали ту роль, которая возлагается на вас. На вас, как на молодых сотрудников решения сложных задач, стоящих перед нашей замарской милицией. Постарайтесь стать достойными продолжателями лучших дел и традиций работников милиции. С праздником вас сегодняшним днем принятия присяги из 23 февраля. Всего, всего хорошего, здоровья вам, Всего Уважаемые хорошего. Хорошего. слушатели, команда, приватский состав, гости, еще раз разрешите от моего лица, от как начальника учебного центра, от всего нашего команды, приватского состава, поздравить вас с этим праздником, с наступающим праздником 23 февраля. Сегодня у нас вот в рядах при присягу есть слушатели 35-го взвода. Ребята, вам большое спасибо, спасибо. от всех нас за то, что вы очень добросовестно относились к учебе, помогали здесь э, и своим трудом, и у, у, убирали чистый наш учебный центр, потому что знаете, что у нас других людей нет, которые, которые бы занимались бы паркохозяйственными работами, а вы отдавали всю душу, и вам большое спасибо. Вы с сегодняшнего дня будете уже настоящими сотрудниками милиции. Ну, все без исключения, конечно. Да. Ну, а теперь вознаменование нашего праздника, внимание учебный центр, Становитесь. Ранее! Мирно! Торжественному маршу! Повзводно! Направо! Равнение направо. Дистанция 7 метров. Стало!